Потом закрыл, друзья я ж тебе говорю оставь за лук я тебе дам потом да, принесешь обмен монет. послушай нет, нет. дружище Есть. принесешь кепку я тебе Есть. отдам деньги и а все ну, бесплатно а не могу но ну, я продаю за 600 дай да, мне. Да, а мне. мне а потом принеси. его. А сколько такое объявление? По суббуде, 800 да? Да? А? По субботам 800 суббота не бывает пятницу, но пятница 50 Вот вчера у а, меня не было, потому а что, что здесь это по тронтаж скопировать на бумажке. Можно, можно. А можно. Еще да, по тронтаж. Я хотел это самое. У меня просто есть крупные ракеты с этого. А такое по цене. По продаж Это 150 гривен принес на так, 150... гривень ну, я даже не знаю, что... а сумочка полевая да, нечто не, дорогая на сколько 3500 да? так друзья 3500 кэш нимец есть хорошая каска но ну, это 35 и за 45 там идеале вообще а я ж снимал когда-то. А? Снимал когда-то уже. Ну, не, ну я только-только это получил на ту неделю. три, на, на не три, с половиной а тысячи сумочка по струкоса, такая да? полила. Сумка Сумка. Пятница, а кроме -та. ее, Она какая-то на угле уже. Еще кроме нее есть что-нибудь. Такая. Если так. честно, есть, но она будет часа месяца через Ляжечка. Она есть, она у меня в посылке лежит. Это ж какая-то фильма или откуда-то. Да? А это, блядь, настоящая да. вот. Хотя умоляют. Да. А где по каким ее можно а? узнать, что она настоящая? Ничего на не, ней нет. А, а фля фляжка. фляжка? Фляжка, фляжка две с половиной. это не... немцы, да? А? Это немцы? Ну конечно. Ну он же на тарелке. Так, две с тысячи. немцев ну, причем тут тарелка? Немцы. На любой пляжечка. Так, друзья, ну. Что ты Цикало. Ну все ну, такая. Вот тарелка. Вот кружка У -у -у. есть. Немецкая. А не немцы сколько такие? А? Сколько? 800 гривен. 800 гривен. А эти фарфоровые? Салатница 2000, а то, что побитый чайник, 1000 гривен. А сала, салатница в идеале. Там только единственное, что свастика стерта. А так она в идеале. Вся, вся побыта, а вон на 1000 гривен кошка. Кле... Клеили, клеили уже сейчас. Ну, кто-то реставрировал. Это мучайник? Да. Ну, где-то лет 10 назад. А, ну, не клееный. Это реставрация, но это оригинал. Никто же не спорит. Так, немцы. Касочка вот такая. Это М35-ка в идеальном состоянии. 4,5 это недорого. Я бы не прибыл 5300 5,30. 6 тысяч. Карл Цейс. Полевой бинокль, бинокль артиллерийский, 6 000. со шкалой Можно да? Ну, пожалуйста. И фирма крутая. Ну, вот фирму фотографирую, вот фирма. Сейчас я... Это там не какая-то хуйня гражданская. Это именно артиллерийский полевой вместе со шкалой И показывают четко. Бля. Вместе с кофром 6 тысяч. Так, друзья, 6 тысяч коштує разом с кофром. По всему депо, так, депрот, друзья, года, по всем барахолкам. Кого что-то. Только ВВС и Все, лоточка. А, ВМФ нету бинокль, вообще природе. Ну и много багато, багато всего, что я только что показал. Вот телефончик. Нет. Звонить под немецкий он подходит, но немецкий... Так, друзья, вот смотрите, СВТ-40, все такие ножны, пихвы. У меня мужик взял красоты, Тысячу но гривен коштует. и короче черепа. Редкисна речка вы продается окремо вид багнета. Так, а вот смотрите, мобильники старые, радянские. 500 гривен в Так, сейчас солнечку провожает лички. Так, Написано. Так, вони однакові. Якісь для військових, мабуть, может, а может и ні. Може і ні. 43. Схема. А сколько у Це як? бути. сам Кура подлейте. Да. заберите. Вот. Там, там, там. Так, ну, друзья. Идете по улице с таким телефоном. Идут очень крутые Пац, пацаки. А на сколько? 500 гривен. Да. Так, все-таки шеломы по 700 гривен с торгом. Следы не пешлемник. Так, вообще обидно. Так ось такий цинк. Один уже забрали я в минулому відео показував. Стояли два, вже один. Бо деякі хейтери пишуть, що ти показуєш, всяку фігню, а саме цікаве не показуєш, але я показую все. Тільки Треба заходити і дивитися. Загнули, да? Ага, Каски по 350 гривень. Ага, друзі. З'явилися зміни. Каски 350 гривень. А тубус? Тубус. Так, 600 гривень. Один 250. Это еще советский. 600, ну, без, без этих. Да. Ага, Да я в прошлый раз Нет, ну, Шестьсот да. гривен советский. без средней ну, вот там. лента метной. отдельно лента? надо смотреть. Ага. Так вот это такой Закпром. Костою 500 гривен. Рукивья руки схожи на пластик хорошо ну. да -да, Кузя ножка все а такая Что там а сколько? Я его в 85 году покупал. Сколько денег? Ты Ты тысяча гривен. Все такой. Тысяча гривен. Такой ниж. Он в нужных вот так и пролежал 30 лет. Купувал еще 80-е годы в Немечине. Пихвы. Шкіряні. Так, друзі, ось дивіться. Мадин диканьовка. Тоже зекпром коштує тисячу гривень. Я Ще в школі вчився, блін, коли його на чай виміняв. Теж придбав продавець, ще враки. Семидесятые, так. восьмидесятые. все такой книжечек. На парне рукаве. 350 гривен. Просто так, вот что такой Аппарат, вариант. Сколько 400? А такой сколько? Сколько такой? 600. 600, это вена. Это 500 еще. Это в племо Так, целая австрия. Это садовный, да? С... А, Сад... да. Садов. Садовный. Австрийцы. Сейчас это... сил. Другой световой войны. Так. Короче, душечка. Да, да, ну я все. Ж... Не-не, он не, так открывается. А, ну, понятно. Ага. и ну, еще есть вариант. Так, ведь свечи. А сколько такой? 350, 350 гривен. Так, друзья, усь. Еще складнички. теж дуже багато різних різний стан різні ціни від 200 до 500 гривень так, а також даже запчастини є Ось, розібраний До речі, у мене такий дома лежить теж. Так. Да, богато разных радянских. І не тільки ну, я невеликий любитель складних ножів, Але вони є. Ось, ну це я колись уже цей ніжик, він зломаний вістріє. Это уже... Вот уже... так, такие... не кондиция. Так А там еще люди.